Мы на канале Златуня, и сегодня мы приехали на Масленицу. Да. У Златки масленичка красивая мы сегодня сделали. Ну-ка покажи. Ой, какая красивая, не мотай. Красота. Ну что, пойдем? Да. Пойдем в парк? Догоняй папу с Максом. Такая красивая в русском народном платке. Красота. Мы идем на Елагин остров. Там обещали какой-то праздник очень веселый. Там какая-то шумиха, стоит большущая масленица. Сейчас пойдем подойдем. А вот и масленица, здоровая. Большущая масленица. Да, ты скоро будешь сжигать ее, масленицу большую. Будет большой-большой костер. Злата залюбовалась большой масленицей. Златка, скажи, вот такую бы куклу, да, большую? Оладушки, оладушки. Привет! Там какой-то ящик с прошлогодними плохими новостями. Сейчас будем писать свои новости плохие. Злата, будем писать прошлогодние плохие новости? Чтобы не было у нас больше, да, таких? А потом что с ними делать? Сжигают? Сжигать? Ну давай. Мама пошла писать прошлогодние плохие новости. В коробку с плохими новостями, а потом все сжигается вместе с масленицей. Видать, новостей-то много было, не очень хороших. Долго пишем. Шли в долгий ящик. В щелочку вон смотри. Ну что там вроде холодать стало? Наши новости ушли в долгий ящик. Пока плохие новости. Больше вас не будет. Не будет. Ты человек России. Давайте считаю до 5 маленькие кругляшки быстренько по 5, 6, 7, 8 человечков. Там уже есть снег. Итак, кругляшочки помашите, мне помашите. Ой, красота. Мы с вами будем... Какие-то олени стоят деревянные. Классные. Максик, иди к Златке на олене, я вас щелкну. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. Поскакали. Злата, поехали. Дед Морозу. Нет, за весной. Да? За весной поехали? За весной путь. Тык-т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 ык. Папа веселится. Злата, папа пляшет, поддерживай его давай. Златка болтается на папе. Такая вот масленка у нас. Златка сдала маме на хранение масленку. Тут какая-то игра. Сбивание птичек. Сейчас мальчик будет сбивать. Посмотрим, получится ли у него. Ну-ка. Мимо. Ой, из другого времени. Тетеньки из другого времени. Ой, какая красота! Какая красота! Батуты стоят. Впереди какая-то ярмарка, пойдем глядеть. Медок. Куколки и масленицы, сколько много. Ух ты, сколько много всего. О, сколько тоже тут красоты всякой. Масленицы. Петушки. Меду. Кому меду? Мне мед. Ну, какие-то соломенные, смотри, смешные. Всякие красивые, некрасивые.
Пойдемте туда, там весело, там гармония играет. Злата, пошли. Набирать себе семью. Тестя, тещу, значит, мальчик и девочка. Значит, Какая-то веселуха частушечная будет сейчас. Златка! Сейчас весело будет. Будет гармония играть. Дети, а вы что такие грустные? Ладно. Серьезные такие дети. Дети внимательно наблюдают за тем, что происходит. Ай, не упала. Блин. Посмотрите, люди, посмотрите, добрые, как я гуляю со своей женой. Розы. Какие кокошники. Красота. Вон еще кокошники. Красотища. Кругом кокошники. Ой, свистульки всякие. Чарли. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Червону руту не шукай вечорами. Ти в мене єдина, ти лети один. О, твоя чистая вода, твоя быстрая вода. Он петушок. Он год петушка. Это его ты год. еще год твой? О, ну точно его надо делать. Златка, ну что, Макс монетку сейчас делает, да? Сейчас сам будет. Сам будешь делать. Ты сделал уже 3 года назад. Бери желтую. Смотри, какая больше нравится. Желтую бери. Сейчас Макс монетку сделает. Так, осторожнее. Смотри, красавица. Давай. Давай. Почти что еще раз. Ух. Так, стоп. Давай, еще один сам. Сильно, Макс, сильно-сильно. Смотри, какой красивый получился. Ох, ничего себе загнал. Отлично. Спасибо. Покажи. Покажи. Ну-ка. С одной стороны Петушок, а с другой исполнение желаний. красотища. Вообще классные. Это тебе на счастье. Кукушка! Не мерзни, сейчас пойдем масленицу смотреть, как сжигает. Влада! Танцуй лучше. Это уже какая-то карусель, а не хоровод. Какая-то карусель. Злата разошлась. Злата! Тебе весело? Да. И мне. Блинчик. Привет! Что вы делаете здесь, молодой человек? Чай пьет блинчиками. И Златка, блинчик. Мама вкусных блинчиков напекла, да, дома? Мы свои привезли. Свои самые вкусные. Да, Злата? Да? Все ждут, скоро будем масленицу сжигать. Маме блинчик. Ура! Ясно, Злата, видишь? чтобы не погасло.
Дымится, дымится, дымится вообще. Надо говорить, гори, гори, ясно, чтобы не погас. Он загорелся. Златка, видно? Огонь, Макс, огонь, огонь. Тебе не видно огня? В огонь видишь же, Макс. Как горит. Классно, Злат. Ой, Макс, потеплело чувствуешь, как сразу. жарко? Жарище. Как она быстро что-то сгорела. Что плохое Злата, прошлогоднее? пока зиме скажи. Пока-пока, да? Да. Пока зима. Чтобы не погасла. О, кинул нашу машину. Ура! Кинул нашу машину. Кинули. Златка, маслинку все отправили в костер, да? Нашу. Гори, гори, ясно, чтобы не погасла. Новую сделаем, не волнуйся. Будет какое-то световое шоу, мы решили задержаться. Подождем и будем тоже смотреть, что это такое интересное. Ой, какое-то объявление, ребенок потерялся у кого-то. У нас все дети на месте. Все. Златкин полет, полет, полет. Моя не танцует. Ждем, ждем, ждем. Скоро будет какое-то шоу интересное. Уху! Златка полетела. Злата, рок-н-ролл давай, жги. Но. Злата как сосиска. Наш любимый град, петербуржцам быть каждый житель рад. Только лишь зимой очень уж темно, больше нету сил, солнце к нам в окно. Очень рады мы каждому лучу, скажем зимушке, ох, тепла хочу. Та-дам! Привет! Мы уже дома, да? Ну как тебе сегодня понравилась Масленица? Да. Что тебе больше всего понравилось сегодня на празднике? Большая масленица. Которую сжигали, да? Да. Здорово было. Вот, ну на сегодня это все, мы уже будем ложиться отдыхать. Так, лайки, подписывайся, канал Златуна. Пока-пока. Пока-пока! Пока-пока. Пока-пока.